У каждого в жизни свой путь. Мы сами его выбираем, задаем скорость и находим попутчиков. Неважно, насколько далекой кажется цель. Главное – продолжать двигаться, чтобы в один момент, оглянувшись, не увидеть себя на том же месте. Кредиты Уральского банка реконструкции и развития без ежемесячных комиссий. Сумма кредита зависит от платежеспособности клиента. Твои стремления – твоя история.